По традиции, каждый год я езжу на сплав, и бывает такая ситуация, что все 4 дня, допустим, мы ездим на 4 дня, все 4 дня идут дожди. Возникает проблема, как разжечь костер, дрова абсолютно сырые, просто бензин не помогает. В связи с этим я решил провести эксперимент, развести 3 костра, которые позади меня. Первый костер, здесь небольшая хитрость, это обычная банка из-под тушенки, наполняется она бензином, крышка закрывается вот в таком положении, и это получается что-то типа горелки, и костер, как говорят опытные рыбаки, должен гореть достаточно сильно. Второй вариант — это так называемая супер растопка, посмотрим, как она действует. И третий костер будет просто бензин, нальем на дрова бензин и посмотрим, какой костер у нас горит лучше. Для чистоты эксперимента возьмем обычную воду, и хотя и дождь шел несколько уже дней, глубокая уже осень, дрова абсолютно сырые, но давайте еще раз обольем водой, чтобы было видно, что да, дрова действительно сырые, и посмотрим, как действительно разжечь костер. Берем обычную воду и поливаем костры. Ну, теперь будем пытаться разжигать костер. Я камеру передвину чуть-чуть поближе, чтобы было лучше видно. И посмотрим, как горит каждый из костров. Ну что ж, берем обычный бензин. И наполняем банку из-под тушенки. Там даже жир плавает, это даже хорошо. Наполняем ее. Закрываем крышку. И ставим под костер. Чтобы разжечь, немножко добавляем бензина. Разожглась. Итак, у нас третий костер, просто бензин. Поливаем бензином костер. Начнем с супер растопки, поджигаем ее. Фитиль загорается. Поджигаем просто костер. Который у нас просто от бензина. И поджигаем банку тушенки. Так. Еще добавить бензина.
Как вы видите, на третьем костре полностью сгорел бензин, который был сверху, и костер практически не разжегся. Супер растопка только начинает у нас разгораться. Банка с тушенкой более живо горит. Давайте посмотрим через некоторое время. Как вы видите, первый костер горит более-менее нормально, а второй костер что-то у нас практически погас, а третий тоже практически молчит. Давайте посмотрим второй костер, как там ведет себя супер растопка. Видно, что супер растопка горит, но нет такой температуры, как от горелки из-под банки, из-под тушенки. Там больше температуры, соответственно, дрова начинают гореть достаточно резво. Давайте понаблюдаем, что у нас будет дальше. Вот третий костер у нас полностью погас, хотя мы его поливали бензином. Бензин попал на воду, он просто снаружи сгорел и все. Вот начинают проклевываться языки пламени на супер растопке. Может быть, даже и разгорится костер. Но достаточно быстро. В первом случае костер уже более-менее горит нормально, можно погреться. Супер растопка более медленно, конечно, разжигает костер, но она не сдается. Пламя все-таки появляется. Ну что ж, давайте подведем итог. У нас бензин в банке абсолютно сгорел. Тем самым эффектом горелки мы подсушили дрова. Дрова уже горят сами по себе. Супер растопка у нас все-таки сдалась. Все погасло. Третий костер изначально погас, не прогорев и 10 минут. Давайте поближе посмотрим, как это все выглядит. Не знаю, видно или нет, банка стоит под костром, там уже закончился бензин, ничего нет, костер горит. Второй костер, видите, супер растопка прогорела, костер так и не разжегся. Тут, конечно, нужно разводить костер более мелкими дровами, но не зря ее назвали супер растопка. Получается, она не выполнила своих функций. А третий костер у нас полностью молчит. Ну что ж, мы на практике убедились, что подручные средства иногда бывают намного полезнее, чем супер громкие слова, растопки и так далее. Вам понравилось это видео? И вы считаете, что это видео ценная для вас информация? Поделитесь данным видео со своими друзьями в социальных сетях. Это несложно и займет всего лишь 5 секунд вашего драгоценного времени. Благодаря этому проект будет развиваться, а я в свою очередь порадую вас новыми видео о товарах, которые на практике действительно принесли мне пользу. Теперь на практике посмотрим, как поделиться с друзьями видео в социальных сетях. А если вы смотрите видео на моем сайте, то под каждым видео есть кнопки социальных сетей. Нажимаем, например, ВКонтакте. В правом нижнем углу жмем кнопочку «Отправить». Facebook. Поделиться ссылкой. В Твиттере. Твитнуть. В моем мире Mail.ru.
Бывает такая ситуация, что вы не вошли в свой аккаунт, поэтому нужно ввести свой логин и пароль. Нажимаем «Войти». Жмем «Поделиться». В Одноклассниках жмем «Поделиться ссылкой». Если же вы смотрите видео на YouTube, жмем кнопочку «Поделиться». И тут то же самое, те же кнопки социальных сетей. Благодарю вас за развитие проекта. Всего доброго.